Друзья, всем привет! Рад приветствовать вас на своем канале. И сегодня я нахожусь в таком месте, как... Угадайте, где я нахожусь? Это не Турция и не Египет, это Подмосковье, друзья. Подмосковье, отель «Свежий ветер». Приехали сюда на 2 дня. Сегодня я буду вас знакомить с этим местом. Немного поснимаю, краткий блог. Подробно расскажу про то, чем здесь можно будет заняться и сколько это стоит. Приступаем к просмотру. Немножко прошелся по территории. И вот идешь, вроде бы все нормально. Но потом бац, и какой-нибудь некрасивый забор. Либо неподстриженный газон вот здесь вот. А сзади меня уже начинается зона релакса. Там открытый бассейн с подогревом. Попасть туда очень сложно. Напоминает советское время, где если ты заранее, допустим, часика в 7 утра не пришел и не бросил полотенце, вряд ли ты туда уже попадешь. Сейчас хотелось бы рассказать про фитнес-центр, который здесь есть. Сейчас заходим в фитнес-центр. Здесь вот такой у нас универсальный спортивный зал. Есть баскетбольные кольца, волейбольная сетка, соответственно, в футбол можно поиграть. Нам очень понравилось, в принципе, мы там поиграли. Здесь моя семья там рубится во все. Проходим дальше. Здесь небольшой обзор тренажерного зала. Одна беговая дорожка, гантельный ряд. Но, в принципе, если так прийти размяться, можно и позаниматься. Главное, есть жимовая лавка. Жим лежа, главное, что есть. То есть грудь покачать можно вполне. Ну, несколько тренажеров. Ну, хоть что-то есть, не совсем, конечно. Хорошее оснащение, но хоть что-то, скажем так, и то неплохо. Проходим дальше. Вот такой здесь панорамный бассейн. Как видим, никого здесь нет. Все на улице. Все на улице, но бассейн есть крытый и хорошо. В принципе, зимой тоже неплохо. Сзади меня находится корпус спа. Вот такой он. В принципе, я уже туда сходил, сделал массаж, посетил хамам. Вот теперь нужно пойти немножко передохнуть. И потом у нас ужин. И будут сегодня еще песни у костра. Посмотрим, кто лучше поет у костра. Вот такой вид у меня с балкона. Открывается на релакс-зону. Бассейн большой, довольно-таки глубокий. Что удивляет, что бар у бассейна платный. То есть мало того, что нет воды, она есть, точнее, но за деньги, так еще и платный бар. В принципе, и на втором бассейне, вот на этом, тут такой с кабанами, более-менее уже навороченный, скажем так. Но он поменьше, конечно. Из развлечений здесь еще несколько бильярдных столов, русский, американский бильярд, 2 дорожки с боулингом. В принципе, было свободно, когда мы пришли. По сравнению с другими отелями, нужно везде записываться заранее. Способный на покой, я знак подам тебе рукой, прощай с тобой. Кстати, по поводу парковки, вот парковка очень довольно-таки большая. Есть несколько парковочных площадок. Соответственно, места, как видим, всем хватает. Перемещаемся в ресторан. Вот такой у нас
основной ресторан и с шведской линии. Как видим, с фруктов практически ничего нету. Вот. Питание в целом мне не очень понравилось. Вот, ну, в принципе, поесть, конечно, голодным не останешься, но я привык немного более большому выбору, скажем так. Вот смотрите, стоит куриный бульон и все. На первое, соответственно, очень ничего и нет. Ну, в принципе, питание скудное такое. Не особо нам никому, в принципе, не понравилось. Нету детского стола, также если там детишки кому-то нужно покушать. Вот, соответственно, лобби, в которое также мы не попали вечером, чтобы перекусить. Что самое интересное, вот здесь вот в баре, как бы у нас было все включено, но сказали, ваше все включено, в 8 часов перестает работать. Поэтому остальное только за деньги. Не очень нам это тоже понравилось. Сдали мы эти браслеты. Сказали, нам алкоголь не нужен, поменяйте нам на спа, соответственно. Привет, YouTube. Ну что, пролетели наши выходные в отеле Fresh Wind. И хотелось бы подвести итоги. Сейчас буду давать свою оценку гостя. И буду оценивать по пятибалльной шкале. И начнем мы со службы приема гостей. Что касается службы размещения гостей и регистрации, поставлю свою оценку здесь 2, потому что приехали вечером, на стойке ресепшена был всего один сотрудник, регистрация проходила долго, и, соответственно, это очень не понравилось. Далее расскажу про территорию. За территорию отеля я бы поставил 4. Есть с чем сравнивать, и я провожу сравнение, опираясь на такие моменты, как цена-качество. Вот. В принципе, хорошая такая благоустроенная территория, но везде токсички, поэтому 4. Идем дальше. По номеру. Номер нормальный. В принципе, единственный минус – это пустой бар. И не меняют воду. Поэтому здесь я ставлю 3. Идем дальше. Питание. По питанию мне тоже есть к чему придраться. Сопоставив цену-качество, я ставлю 3. Скудное питание. Но, в принципе, есть рыба, мясо, курица, ну, таких каких-то излишков нет, детского стола отдельного, нету фруктов, там яблоко максимум, что-то может быть такое, поэтому здесь 3. Идем дальше. По инфраструктуре я поставлю 5, потому что здесь, в принципе, есть все. Есть 2 бассейна, есть спортивный комплекс полноценный, есть боулинг, есть бильярд, причем столов очень много, можно прийти без записи, без всякой, как бы всегда есть место, можно поиграть. Единственный момент на бассейне, как бы, ну, как у нас на советских курортах, вовремя, если не положишь свое полотенце, я думаю, что место к обеду там уже для тебя не будет. Поэтому именно по наличию зоны развлечений я бы поставил здесь 5. Также здесь есть еще и рыбалка, и прокат квадроциклов, там и для детей велосипедов, и спортивного инвентаря, в общем. Поэтому здесь 5. По ресторану хотел также бы еще добавить. Не понравилось мне то, что ресторан работает всего завтрак, обед, ужин там по 2 часа. Мы приехали вечером, и 8 часов уже ресторан был закрыт, соответственно, мы остались голодные. Пошли в один ресторан, нет мест, пошли в другой ресторан, тоже нет мест. Пришли в лобби, все места тоже заняты. В итоге заказали себе рум-сервис, благо он тут есть, и рум-сервис ждали 1,5 часа, поэтому это совсем не айс. Советую
руководству данного отеля поменять концепцию и увеличить время работы ресторана. Хотелось бы также отметить рестораны, которые находятся в отдельном корпусе а-ля карт. У вас хороший повар, особенно японская кухня. Давно не ел я таких вкусных роллов, поэтому повару поставлю 5. А за то, что вы меня не посадили на ужин в первый день моего приезда, я вам поставлю 2. Ну, в принципе, проговорил все моменты. И такой, наверное, последний момент. Хотелось бы мне сюда вернуться. Я затрудняюсь, честно сказать, ответить на этот вопрос. Если позволяют финансы и, скажем, в принципе, смотрите, вот за 2 номера у меня вышло больше 100 тысяч рублей, плюс мы здесь еще потратили где-то в районе 20, то есть 100-120 тысяч рублей за 2 ночи. За эти деньги можно отдохнуть, мне кажется, везде. На Кубе, в Таиланде, в Эмиратах, в Турции. В Турции за эти деньги можно даже неделю отдохнуть. И с лучшей концепцией, с обслуживанием и так далее. Поэтому смотрите сами. Единственный плюс, если ехать, то есть если в пробке 2-3 часа, если без пробок, то за 1,5-2 часа можно добраться. Вот. В описании к этому видео я оставлю ссылку на локацию данного отеля. Поэтому, если будет желание, вот, в принципе, посмотрев мое видео, можете ознакомиться с отелем поближе и как альтернативу заграничному отдыху рассмотреть на выходные, в принципе, провести уикенд. Я думаю, что достойное место, конечно, требует оно тоже реконструкции, отдельных вложений, но это мое такое личное требование, это пускай сами смотрят, не знаю, посмотрят ли на мое видео или нет руководство, но обязательно оставлю ссылку, чтобы посмотрели. Вот. И если будет обратная связь какая-то, возможно, я бы даже захотел сюда приехать вновь, потому что на пару дней куда-то лететь, вы как бы, на перелете только на этом потеряете 1,5 дня, по сути, там полноценный 1 день получится, поэтому не особо такой тоже вариант хороший. А так, в принципе, цена-качество, вот именно конкретно сейчас в это время, она не соответствует концепции этого отеля. Цена завышена, то есть и количество, качество услуг, оно не дотягивает до той цены, которая заявлена здесь. Вот, поэтому решайте вам, как говорится, дал информацию для размышления. Всем пока-пока, скоро увидимся. Подписывайтесь на мой канал, будет много интересного про мой отдых. Скоро у меня будет поездка на соревнования, также я сниму ролик. Надеюсь, всем понравится. Всем пока.